Всем привет! С вами опять же я, Егор Литко. Мы начинаем интерактивный чемпионат Пифа. Продолжаем играть за Баварию. Три очка осталось шесть игр. Ну, это должны, конечно, не проходить. Прошлый мой выпуск был про... Ну, вот такой у нас тренировочный выпуск был. Удары, пинты, Пацаны, дриблинг, короче, и все такое прочее. Соперник, он уже нашелся. Теперь надо здесь проверить номер Хорошо, Нойер, поймал, поймает сейчас. Но это не точно было. Давайте отсюда упадем. Точно. Давай справа, Бернард. Бернард, левша, вы наверняка все знаете, кто не знает, говорю. Левый его родной. Ну все, соперник наш готов все, можем начинать игру. Отличная работа. Ну и против Испании. Так как вышло. Да. А, ну, мы начинаем. Я думаю, начинать. Мы первые начинаем. Левандовский. И Идем. начинаем. Идем. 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 Походу будет сильный. Там. Да. Опять. Один. Не получилось. Ну, ну линто, мечок в Испании. и мы выбиваем получилось, что свои ворота выбивали. А что этого Ценой чего? Сейчас победим. Мы в штрафной. Вон он как бегает. Нас пойдем ловить. кстати, хочется воспользоваться возможностью... И роба на Нужно, нужно нестись! Были не такие удобные... И роби, навес! И с них было видно хорошо беговую дорожку. А вот все в этом отношении прекрасно. Не получилось. Ну, это эту веку кост. Главное, ему здесь не упустить. Ну, ну, навес! наш. Это что здесь? Что здесь? Ноер нужен. Я, у кажется, каждый день был не мог я усмотреть. Р... Ну, не все, уже... непосредственно. Ну, Есть, да? Есть, Ой-ой-ой! ер Выбить, выбить мяч! Выбить! Ой-ой-ой! Как фабрика закрутил-то! Вот, такое сальто делает. Фабрикас забивает. Ну, Ривери, покажи, на что способен. Но... У Ривери не получилось. Джером Батан. Мяч в центральной зоне. Перехват. Водите, просто не точно. Здесь, видите, разумеется, на садне сигарет. Моя. Ну так мы слабо вывели. Так вывели. С мячом. Штрафной, цвесток. Штрафной Баба. не в нашу кожу. Верке Рамос. В руке. Место Сальвовы что-то. Все в порядке. Нойер. Ландовский ушел. Хорошо. Ла. Ла. Можно убежать. Ла. Ла убежал ста... парень. Вы, ну а мы понимаешь? Ну выход один на один, ой, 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 ой. А, нельзя так Да, вы, не вы, не вы. Не не да и это ну я выравнивать, пропустил, ну дал мяч. И вратарь не понял, как это произошло, да, потому он был дезориентирован. Уже сколько лет, говорят наши коллеги, мы готовы присоединиться. Не кажется, очень что хороший, хорошо. Не есть. очень хороший. Первый тайм. Надеюсь, только первый. И пока-то Серкио Рамоса. Он очень старался. Мне в Ой, Герман, нужно отписать назад, но эм... он убивает. Ну, дела?

Думаю. Атака, а я спустился абсолютно. Ну, ребери, ну, давай! Главой! не только атаки, но и обороны тоже. Робот, давайте, но ну, не его нога, а его ребери пусть продаст. Лучше. Ребери, хорошо. Да. Ну и чего? Теперь ждем передачи в центр. Бьется. И вот Не точно. И место. Вот это можно играть. Да. Петр. И размышляем. Мы слышим. Сейчас увидим, что она решит. Но, похоже, на скамейку не сядет. Ну, Есть вот он, Сильным ушибом локтя могло закончиться его неудачное приземление, но замены пока не планируется. Ну, а Опять он прорывается по этому флангу. Навешивает что-нибудь? Удар на Ну, это был удар. А глаза поднять на ворота. По-моему, Билл на чувстве, что называется ворота не попал. Ох, а иногда кажется, что ворота Нотки такие большие. На... Шикарин. Шикарин. Кассия. Кассия. Страха, как шикарен, шикарен Кассиас, ну как так-то, Эмери? Ну жалал, конечно, Сергея. Хаби Алонсо, на вес. Данте, хорошо. Убери, ты да не забил уже, сегодня

много умеют, много получается, и плюс к этому умению они получили еще и зарядную долю. И Вантовский. Потому что без нее таких сумасшедших отрывок не было. Но... И почему ты их тоже встречаешь? Ну хоть гол забил и Вантовский. Yeah. Ну войн наконец-то профини. Чего-то нету нулера у нас. Штанг. А штанг и продолжается игра. Нулера, кстати, нет.

давайте его пусть у меня остается, идется, кстати. Сильнее всех устал, да? Ну вот и заменим его вас на Мюллера. Замена у Баварии. Итак, второй э, Думаю, что часть болельщиков уже года покинула, потому что счет крупный. И что там уже? Что ж такое? И еще один мяч летает в ворота, разуев растет, и не скажешь, что это все не по делу. Ну как так? В самом начале отлично, первого тайма на и... пропускать. Сегодня Радар не является надежной частью обороны, и это, прямо скажем, провал матча. Прибери. Прибери, борется. Подает штрафную. Навес. вес. Умер. Правильно! зрителей. Вот такие броски всегда дороги тем, кто приходит на футбол. Ну, во всяком да? случае, мячу мяч у игрока отобрали. Браве, покажи. Сегодня я не показывал ничего, хорошо. Вот шанс забить. Ну, забивай голку уже. Юля, первый удар, заканчивается не точно. Будет совсем невозможно. По левому флангу подключение. Вот Да, ты и Робан. Не до сайда. Хорошо, Робан. Вот так будет делаться атака и можно сделать передачу в центр. Ну что ж, мы увидим арбитра, который жестко... Oh,

на опережение. приема атаковал, успел мяч сыграть, все по правилам. Я, ну, я не, точно, потяни ногу. Я ну, не а если Но я хорошо. Концентрация игрока, который сегодня имел три шанса и забил три мяча. Это все реже и реже в футболе встречается. великолепные трик Ну, Сегменты да по уровню исполнения, три компакта по своей. Молодой шеф. да А, сам играет. Хорошо, хорошо не получается у нападающего. Защитник хорошо действует. Вот ну, так и бывает. Победила защита. И Сон, хорошо! Шикарно! Играть. ребери! Мяч, собой, и, мне кажется, О, не то И как бы так не вышло, что хороший отбор вообще в минус команде пошел. Белонс, Перекло... ну, Все, ну забил ладно?

y está

Да. Леско, И вот да. свободно мяч остается на какое-то время. Может, защитник пойдет но я не знаю, что делать. Давай, Глатен. а как тебе Потому что каждый раз без препятствий. Глазен, иди. в очень сложно Пай. было это сделать. Красиво, да, но вы вспомните, уважаемые телезрители, ага. сколько подобных голов за шиворот можете прямо вот на память как назвать. Ну, как-то надо это дело тренировать. Ой, богу, но за это может украсть матча, красную матча. Ну, может быть последний. Тяжелый, ну, ну, давай по посмотрим, а, покажем, испанский город. Заслужил, что испанский честь. Ну, заслужил, ничего не поделаешь. Всего лишь что-то. Срубил просто, ладно. Ну, конечно, нога не лопал, но его Давайте он и пробьет. Его нога именно пробьет. И вот такой пас может сделать. Не знаю, будет ли это защитник как удар в строй. Может быть, да, может быть, нет. Но, по сути, это просто полный удалил отмец. Здорово. Выбрал позицию, прочитал передачу, совершил перехват. Ну и здесь уже, конечно, кто же позволит разбегаться на своих половине крыла. Место выходит по я... а даже... нее, Предупреждение. Строгое и последнее. Ну, господа, это штрафной, штрафной железный. Какие тут могут быть варианты? Какой Все опасный все-таки подкат. Ну, нельзя не наказать за это. Рам. стенка встает стеной на пути удара. Вы все прекрасно знаете, стандартное положение это причина для двойного внимания арбитра. Выходит вратарь и играет кулаками. Левандовский, есть шанс убежать? Нету, у Да, с разгромом мы Здесь арбитра завершает Семь. этот поединок. Семь. Я думаю, что после Семь. сегодняшнего Семь. поражения команда многие уже спишут с счетов отправят дивизионом ниже.